Ну все, начинаем. Слайды у всех видно, да, надеюсь? Потому что сегодня важно просматривать слайды. Если у кого-то не видно, то вам нужно будет в настройках включить. Если что, новичкам подсказывайте. Всем добрый вечер, давайте знакомиться. Меня зовут Гульнара Рахимова, я являюсь золотым директором в компании ORIFLAME. В прошлом году буквально получила премию $2000. И сейчас мы с вами будем разбираться, что такое звание, за что компания выплачивает деньги. Цель нашего бизнеса, я думаю, те, кто пришел именно на большие деньги, не на 100 тысяч, не на 200 тысяч тенге, а на большую сумму, их основная цель – это создание пассивного дохода. То есть тот доход, который со временем приходит полностью без вашего участия. На сегодняшний день, благодаря тому, что у меня есть две самостоятельные структуры, я уже зарабатываю пассивный доход. И на следующих слайдах вы увидите, какая это сумма. Что такое пассивный доход еще? Ну, как в обычной жизни его понять? Если, предположим, вот вы сдаете квартиры, предположим, 2-3 квартиры сдаете, получаете от него доход, это и есть пассивный доход. Либо, к примеру, вы положили на банковский счет большую сумму денег, проценты капают, это и есть пассивный доход. Слышно сейчас? Если что, поставьте плюсики, кому хорошо слышно. Один из вариантов пассивного дохода, который в народе обычно называют, либо думают, что это пассивный доход, так называемая пенсия, да, когда люди по возрасту выходят и получают. Так, давайте наушники отключу, может вот так будет лучше слышно. Сейчас как звук. Отлично. То есть одна из целей нашего бизнеса – это создание пассивного дохода, то есть тот доход со временем, который приходит полностью без вашего участия. Он будет зависеть от того, сколько директорских структур вы построите в своей команде. Создание саморазвивающей структуры, ведущей к росту дохода. То есть нужно создать такую структуру, которая со временем будет работать без вас. Да? Путешествие, свобода и финансовая независимость. Даже бывает, иногда некоторые люди приходят в компанию просто заработать 20-30 тысяч тенге, но когда узнают об всех возможностях, начинают понимать маркетинговый план, они уже анализируют то время, которое они в обычной жизни тратят на что-то, и то время, которое можно инвестировать в компанию ORIFLAME. Что же можно получить от бизнеса, от компании? Это стабильный растущий доход, и это сказано не на словах, это правда, если вы строите правильную структуру. Пассивный доход, финансовая независимость, время, свобода и путешествия. Да? Если вы пролистаете инстаграм наших лидеров, как минимум уже с уровня золотого директора у вас появляется и свободное время, у вас появляется свобода, у вас появляется возможность путешествовать. На сегодняшний день, благодаря тому, что компания запустила такие акции для менеджеров, в чате у нас таких людей сейчас очень много, да, среди тех, кто зашел на вебинар, у вас у каждого, абсолютно у каждого есть возможность начать путешествовать с компанией ORIFLAME бесплатно. Если раньше, например, чтобы мне поехать впервые за границу, нужно было сделать уровень золотого директора. У вас план, можно сказать, в 4-5 раз меньше, вам достаточно сделать уровень менеджера, ну кому-то уже уровень директора, вы получаете бесплатную путевку на отдых в Болгарии. В компании это уже третья поездка для менеджера. В общем, в компании уже было, каждый год у нас проходит конференции, но они начинаются с уровня золотого директора, бриллиантовый директор и так далее. Сейчас именно у вас, у новичков, есть возможность отдохнуть совершенно бесплатно. В 2015 году наши менеджеры отдыхали в Египте. Полностью компания заказывала чартерные рейсы. В этом году, в 2016, мы отдыхали в Сочи. 4500 человек компания полностью оплачивала перелеты, питание, проживание. Отели, те, которые компания арендует, они все находятся вдоль береговой линии. То есть это самые лучшие, самые классные отели, в которых нас размещает ORIFLAME. И давайте знакомиться с лестницей успеха. Для тех, кто сегодня впервые на вебинаре, я здесь сделала отметку на уровне директора. Вот смотрите, до уровня директора у нас есть такие уровни, как консультант, менеджер, старший менеджер, директор. Ваша основная цель на первом этапе достичь уровня директора, потому что отсюда начинается, ну, не скажу, что большие деньги, начинаются нормальные деньги, которые обычные люди получают где-то на основной работе, проводя с утра до вечера. Здесь, уделяя 2-3 часа в день, вы получите именно доход директорский. На уровне директора у вас будет премия $1000.
по курсу Нацбанка. То есть, если, например, сегодня курс, предположим, 331, и вы закрыли уровень, получаете премию, то именно по этому курсу вам компания перечислит. В январе 2016 года, когда Баймудин Ажибек получала свою премию, был максимальный курс в Казахстане 381, и она получила 381 тысячу тенге на свой расчетный счет. Следующий уровень, который следует за директором, это старший директор, если у вас есть один директор, и последующий за ним уровень золотого директора. Благодаря тому, что мы сейчас работаем онлайн, есть возможность сразу закрывать 3 уровня подряд. Это уровень директора, старшего директора и золотого директора. Я здесь на слайдах показала свою фотографию. Вот смотрите, сверху, да, она находится. Так, сейчас стрелочка. Смотрите, мой курсор видно, когда я ввожу на экране? Посмотрите, это я. В моей структуре есть две самостоятельные структуры директорские. Это структура Баймудин Ажибек и структура Зеленков, Валентина и Андрея. Сейчас на данный момент у меня открыта третья группа. Что такое значит открыто? Когда вы в первый раз выходите, не видно, да? Ладно, придется тогда вам догадываться. Смотрите, третья структура, как понять, когда я говорю о том, что она открытая? Когда человек впервые выходит на 22%, вот Рахимова Гульнара, моя сестра вышла на уровень директора. Как только 8 раз в течение года она подтверждает, Гульнара получает премию $1000 за закрытие звания директор. Я за то, что помогла третьему человеку в своей команде, получаю премию $3000. Помогает четвертому человеку, в четвертой структуре веточки, $4000. 6 директоров, $6000, 8 директоров, $8000. То есть, чем большему количеству людей вы сможете помочь, тем больше ваша премия и, соответственно, пассивный доход. Уровень золотого директора – это от $2000 поездки один раз в год бесплатно полностью за счет компании ORIFLAME. Если вы на уровне находитесь бриллиантового директора, видите, он желтым выделен. С этого уровня поездки 2 раза в год. На данный момент наши лидеры отдыхают в Майами, в шикарном отеле, на шикарных пляжах. Вы можете зайти в Инстаграм, просмотреть их ленту. Это такие же обычные девушки и парни, такие же взрослые женщины, мужчины, которые просто поверили в то, что здесь можно заработать, начали применять те навыки, которые рекомендуются развивать для работы со своими структурами, и стали получать вот такие деньги, вот такие поездки, вот такие выплаты. Вы можете даже отлистать их ленту, посмотреть вебинары, буквально некоторые даже 2, 3 года, 4 года назад они не могли себе позволить выехать не то что за границу, в Боровое, да, на сегодняшний день они отдыхают абсолютно бесплатно, полностью за счет компании. И вот смотрите, какие у нас есть доходы до директорского звания. Я советую вам сделать скриншот данного слайда. У нас есть уровни 3%, 6, 9, 12, 15, 18, 22. Возможно, зачастую вы слышите, что мы поздравляем в чатах с уровнем 3%, с уровнем 6%, 12%. Каждый уровень зависит от организованного товарооборота. Видите, вторая колонка называется бонус баллов группы. 150, 450, 900 баллов. Вот эту табличку, ее нужно обязательно запомнить, заучить. Например, нас в любое время суток разбудим, мы ее наизусть знаем, эту таблицу. Поэтому вам тоже надо, как таблицу умножения, знать ее наизусть. Для чего? Не только для того, чтобы вам по ней расти, но и ваша основная задача помогать вашим людям расти по данной карьерной лестнице. Если ты помогаешь кому-то, то ты растешь автоматически сам. Поэтому выучите, пожалуйста, табличку для того, чтобы вы могли и сами ориентироваться, и своих людей сориентировать. Вот третья колонка – это доходы примерные, да. Сейчас мы будем с вами разбирать, от чего зависит доход. Премии, то есть есть на определенных уровнях подарки, которые даются, есть премии. Но вот эти премии, вот в четвертой колонке, где 12, 15, 18, 22% премии были буквально в прошлом году 15, 30, 45, 60 тысяч тенге. Их пока в этом году нет, так как будут выпускаться новые программы. Уже о новых программах поговорим позже, после бриллиантовой конференции, когда все вернутся и расскажут подробности, что же нужно будет делать, чтобы зарабатывать новые премии. И вот товарооборот в тенге, да, который вам нужно создать. Ну вот считайте, в прошлом году многие из наших менеджеров побывали в Сочи и Визит. Им достаточно было сделать товарооборот 3000 баллов. В тенге это получается примерно от 425 тысяч тенге. Подтвердить 3-4 раза,
и они получали за это путевку. Если вы любому другому менеджеру, который работает в сфере продаж, да, не в ORIFLAME, пусть даже не сетевом, либо даже сетевых компаний, да, покажете план менеджера для получения бесплатной поездки, все рассмеются и скажут, что это вообще самый легкий план, который можно выполнить, получать за это деньги и еще плюс получить поездку. То есть, в принципе, то, что компания дает, тот план для поездок, он не такой уже сложный. Если, конечно, его делать, то есть рекрутировать, привлекать новых пользователей в интернет-магазин. Вот смотрите, доходы от директорского уровня, который зависит. Если, например, в команде только вы, директор, закрываете уровень, вы получаете премию $1000, ваш доход от 80 тысяч тенге, плюс вы получаете приглашение на банкет директоров на 2 персоны и участвуете в автопрограмме. Если в вашей структуре появляется один директор, и вы держите от него отрыв 7500 бонус-баллов, то тогда вы получаете премию $1500 за закрытие нового уровня. Ваш средний доход от 150 тысяч тенге. Здесь доходы указаны за 3 недели. То есть, если пересчитывать в месяц, то эти суммы намного больше. То есть, когда мы говорим, что директор доход в каталог 80 тысяч тенге, пересчитывая в обычную жизнь в месяц, это от 100 тысяч тенге. Если, например, когда я показываю свои выписки в Карин из банка, да, там выходит выписка в 250, 300, 350 тысяч тенге, уже начиная от 300 тысяч тенге, если пересчитывать в месяц, у нас каталог идет 21 день, да, то есть мы получаем доход за 21 день, пересчитывая на месячный доход, выходит от 400 тысяч тенге даже, да, у золотого директора. И вот, соответственно, вот первая колонка, она говорит о количестве директоров, структур вашей первой линии. И в зависимости от этого премии и, соответственно, доходы, конференции, поездки. То есть ваша задача научить других людей быть директорами, и тогда вы Так, минуточку, что-то интернет завис, не могу перелистнуть следующий слайд. Если у вас какие-то вопросы возникают, вы можете по ходу дела писать, я тоже постараюсь вам ответить. Айнура пишет, ок, значит меня слышно. Вот не могу перелистнуть слайд, зависли слайды. Нет, звук это я... Вот сейчас межуровневую разницу мы будем проходить с вами. Вот у нас же есть уровни 3%, 6, 9, 12, 15, 18, 22%, да? Это называется уровни. Межуровневая разница, это значит на уровень выше быть. То есть, Айнагуль, предположим, вы 12%. И если под вами вырастает новая двенашка, для того, чтобы получить доход, вы должны быть минимум на 15%. Потому что если ваш человек 12 и вы 12%, то получается, что работает он, а вы не работаете. Андрей подсказывает, что делать, если зависло, колесико крутится, слайд не переключается. Премии 12-18% они были, сейчас их пока нет. Попробую по-другому перещелкнуть. Слайд. Вот сейчас мы с вами проговорим про объемную скидку, да, что это такое. Если что, записывайте куда-то в блокнотике. Объемная скидка – это тот доход, процент, который вы получаете от структуры и от своего личного заказа, и зачисляется на ваш номер в компании до того момента, пока вы не откроете счет в банке. Премия будет, если вашей второй ветки 12% и выше, основной счет не берем. Нет, смотрите, предположим, вам нужно выйти на уровень 15%, это 3000 баллов, да? Межуровневая разница значит, что ниже стоящие, вы от них должны быть всегда на ступеньку выше.
То есть, если в вашей структуре есть человек, у которого в баллах выходит, например, 1800 баллов, то есть он на 12%, у вас должно быть, значит, 3000 баллов. Вот эта разница, 3000 минус 1800, 1200, должна быть во второй ветке тогда быть организована. Премии пока в учет не берите, которые 12, 15, 18, 22%, потому что пока их нет. Они закончились буквально пару каталогов назад, но скоро будут тоже новые акции, поэтому следите за ходом событий и еще получите премии. Посмотрите, у вас загрузили слайды? Слайд написано, что мы видим в инфолисте. Ну что, у меня на нем зависло? Что с моим интернетом сегодня? Давайте на этом слайде остановимся. Что мы видим в инфолисте, да? Во-первых, в информационном листе, который вы скачиваете на свой почтовый ящик, почему при регистрации мы всем говорим, обязательно указывайте тот почтовый ящик, который вы используете, из которого знаете пароль, потому что бывает так, что иногда некоторые люди вообще не используют почтовый ящик. Вот смотрите, информационный лист можно скачать на сайте в разделе «Бизнес». Что вы там увидите? 20% медленная прибыль – это то, что вы высчитываете сами. Там в информационном листе оно не отражается. Если новичок делает 150 бонус баллов, то начисляют 10% от личного заказа. Бонус премьер-клуба, да, вы получаете все, кто делает 150 бонус баллов. Доход от структуры начисляется только с межуровневой разницы. То есть, если, например, вот предположим, Гульнира на 9% и под ней Жанат тоже на 9%, то получит доход Жанат. Потому что по факту получается так, что работал он, а Гульмира просто следила за ходом и развитием событий в структуре. Смотрите, фиксированная скидка 20% это всегда, да, который высчитывается. Если заказ на 150 бонус баллов и более, то еще плюс 10% от цены каталога. Я сейчас на своем слайде, он будет в конце, покажу, где вы все это увидите. И не забываем, что основное условие начисления объемной скидки, то есть дохода в компании, это личные 150 бонус баллов. Это не то, чтобы мы так придумали, да, в проекте решили, это условия компании. То есть накопление и списание объемной скидки. Давайте примерно рассчитаем, да. В среднем один бонус балл на сегодняшний день, с учетом того, что доллар повысился, стоит 170 тенге. На маленьком уровне ваша объемная скидка, доход, который начисляется в виде процента, она списывается автоматически вместе с заказом. Предположим, вы не на большом уровне, от 0 до 9% считается маленький уровень. Некоторые даже сами не понимают, как выходят на эти уровни, потому что за счет того, что мы строим методом морковки, подписываем людей, да, получается так, что сам человек даже не понимает, как выходит на этот уровень, но если он делал 150 бонус баллов, то смотрите, объемная скидка, предположим, за каталог составила 3200 тенге, ваш доход. Вы делаете заказ на 22 500 тенге, размещаете, то объемная скидка уйдет в счет оплаты заказа. Тогда к оплате у вас выйдет 19 300. 22 500 минус 3 200, которые вы заработали, 22 500 это уже по своей цене, то есть здесь 20% мы даже не учитываем, то, что вы скидку получили. К оплате выйдет 19 300. Допустим, у вас на счету накопилось 35 тысяч тенге, да, сумма уже достаточно большая, даже больше, чем сам заказ. А вы делаете также заказ на 22 500, тогда в счет оплаты уйдет 60% от суммы заказа. Давайте высчитывать, сколько это будет, да? 22 500 умножаем на 60%, это выходит 13 500. 22 500 минус 13 500 выходит 9 тысяч к оплате. 13 500 автоматически спишутся с вашего счета. Теперь смотрите, у вас на счету было 35 тысяч. Из них 13 500 ушло на оплату заказа, остальная сумма у вас дальше продолжает копиться до того момента, пока вы не откроете счет в банке и не сдадите документы в компанию. Нет, принцип межуровневой разницы, он всегда есть, потому что, смотрите, если бы не было этого принципа, у нас же есть много сквозных уровней, которые, в принципе, не рекрутируют, ничего не делают, да, но если они
И если бы не было этой межуровневой разницы, да, то получается, кто-то бы, тот, кто реально работает, недополучал. То есть здесь все по-честному сделать. Если вы выходите на 22% и под вами есть 22% группа, то во второй ветке у вас должно быть как минимум 3000 баллов и выше. Если у вас 3000 баллов и выше, то вы автоматически начинаете проходить дальше свою квалификацию на уровень директора, получать свои проценты, уже пассивный доход. И если у вас во второй ветке 7500 баллов, то вы автоматически открываете новый уровень старшего директора. Ну, вот смотрите, в идеале держать две ветки по 7500, тогда можно получить сразу премию $1000, 1500-2000 долларов. Да, вот золотого директора уже, в принципе, межуровневой разницы нет. Даже вам мое зрение мешает, можно сказать, опять не отключился. Вот давайте посмотрим на примере слайда, да, 21 160 тенге вышел к оплате заказа. На инфобонусе объемная скидка вписалась 12 696 тенге, это вот эти 60% и есть. Получается, к оплате выходит 8 464 тенге. И здесь на номере была предоплата, лежали деньги 3662 тенге, и к оплате вышло 4801 тенге. Давайте проговорим опять-таки про базовую ветку, да, которую вы строите вместе со своим спонсором, в которую ваши спонсоры вливают большое количество людей. Важно, да, что запомнить важно для начала. Пока вы учитесь прокачивать свою базовую ветку, что такое прокачивать, да, в моем понимании? Это рекрутировать, созваниваться с ними, знать свою команду, в общем, работать так, как работает ваш директор. Вторую стройте, если успеваете рекрутировать в обе ветки. Если у вас с рекрутингом все налажено, если вы хорошо ладите с командой, вы переняли те навыки, которые вам передает спонсор, тогда, пожалуйста, открывайте вторую ветку для баланса, да? А пока первое время советуйтесь со спонсором, если спонсор говорит, что еще пока строим первую веточку, то есть занимайтесь первой веткой для того, чтобы ее укрепить, стабилизировать, чтобы в будущем вы реально получали тот пассивный доход, о котором мы с вами говорим. Давайте вот посмотрим, что такое межуровневая разница, да, на примере, предположим, вот у нас есть девушка-консультант Аселя, да, или представьте себя на месте Асели, те, кто новички. Групповые баллы, да, смотрите, каждый разместил заказ. Вот смотрите, группа Нуржана разместила на 100 баллов заказ, они приплюсовались к Аселе. Группа Мадина разместила тоже на 100 баллов заказ, они приплюсовались к Аселе. И сама Аселя сделала 150 бонус баллов. Получается суммарно. Смотрите, 150 плюс 100 плюс 100, итого групповые выйдут 350 бонус баллов. Давайте рассчитаем объемную скидку. Что получит Аселя? Так как Нуржан и Мадина, они сделали меньше 100 баллов, меньше 150 баллов, они объемную скидку не получают. Аселя получает с группы Нуржана 3%. Как она считает? Вот смотрите, Аселя на 3%, Нуржан на 0%, он ни на какой не вышел уровень. Тогда высчитываем вот так. 3 минус 0 равно 3. Значит, Аселя получает межуровневую разницу 3% с команды Нуржана. Команда Мадины аналогично получает 3%, это составляет общая сумма 930 тенге. И так как Аселя сама разместила заказ, то со своего же заказа она опять-таки еще раз получает процент 3%. Общая скидка составит 1630 тенге на уровне с 3%. И смотрите, с учетом того, что Аселя сделала личные 150 бонус баллов, вошла в премьер-клуб, она еще получает 10% от цены каталога, это составляет 2835 тенге. И суммарно на ее номер зачислится в следующем каталоге 1630 плюс 2835 тенге. Сейчас еще раз смотрим для примера ситуации, чтобы вам было понятнее. Давайте рассмотрим такую ситуацию, что Аселя вышла на 9%, ее групповые баллы составили 1050 бонус баллов. Личный заказ она опять-таки разместила свои 150 бонус баллов. Группа Нуржана в этот раз вышла на 3% и организовала товарооборот на 350 бонус баллов. Группа Мадина вышла на 6%, их товарооборот составил 550 бонус баллов.
Тогда Аселя получает группу Нуржана. Смотрите, Аселя на 9, Нуржан на 3, 9 минус 3 равно 6, межуровневая разница составит 6%. Мадина вышла на 6%, Аселя на 9, 9 минус 6 равно 3. 3% Аселя получит товарооборота Мадины. То есть это никакая не пирамида, это сетевой маркетинг, и здесь получается так, что проценты распределяются на всю группу. Если бы, например, Аселя сама лично на свой номер организовала бы 1050 бонус-баллов, то тогда бы она получила полностью все 9% со своего заказа. Да? Как это может быть? Некоторые думают, почему проценты делятся, вот эти разницы, да, межуровневые разницы. Предположим, давайте в обычной жизни, да, я получила заказ на изготовление, например, на проведение какого-то мероприятия. Мне сказали, за это мероприятие ты получишь 300 тысяч тенге. Так как я понимаю, что я одна не справлюсь и не успею все организовать, предположим, я наняла там кондитеров, наняла официантов, еще кого-то, да, к примеру. Получается, в любом случае, тот доход, который мне пообещали, мне придется между всеми разделить. И тут то же самое. Так как команда Асели в общем организовала на 1050 бонус-баллов, это же сделано не одна, это сделали они командой, поэтому эти 9% распределяются по всей команде. И начисление всегда идет снизу вверх. То есть сначала нижний получит, потом следующий, и то, что остаются остатки, уходят наверх. Вот этот момент, не знаю, понятен будет непонятен с первого раза, но если что, несколько раз слушайте этот вебинар, другие вебинары прослушивайте. Когда вы поймете, все на самом деле очень и очень просто. И вот смотрите, Аселя получает товарооборота Нуржана 6%, товарооборота Мадины 3%, и общая объемная скидка с данных групп составит 5625 тенге. Так как она сама на 9%, с личного заказа она получает полный процент, 9%, это 2025 тенге. Общая сумма составит 7650 тенге. И если брать в учет то, что она в пример копии, плюс приплюсуется сумма 2835 тенге. А теперь давайте рассмотрим такую ситуацию, почти аналогичную. Да? Смотрите, Аселя вышла на уровень 9%. Ее групповые баллы составили 1700 баллов. То есть ей 100 баллов всего лишь не хватило до 12%. И в то же время группа Мадины ее догоняет 10%, Аселя на 9%. 9 минус 9 получается 0. То есть получается в этом каталоге Аселя не организовала отрыв от группы Мадины, соответственно, поэтому с ее группы она не получает процент. Потому что в общей доле баллов Мадины больше, и плюс Аселя, если бы 100 баллов, например, она добавила в группу Нуржана, да, она бы вышла на 12, она бы получилась межуровневую разницу. И, соответственно, Аселя получает процент только с товарооборота Нуржана и только со своего личного заказа. Теперь давайте рассмотрим такую ситуацию. Аселя вышла все-таки в следующий каталог, либо в течение каталога, да, она увидела, что ей не хватает баллов до 12%, и укрепила команду, поработала с командой и сама вышла на товарооборот 2600 баллов командной. Да? Смотрите, группа Нуржана на 6%, группа Мадины на 9%. Тогда смотрите, какая будет ситуация. 12 минус 9, 3% межуровневую разницу она получает процент с группы Мадины. И 3%, тут чуть-чуть слайд неправильный. Если Нуржан на 6% осталось, тогда 12 минус 6, она получает 6% товарооборота Нуржана. Давайте рассмотрим такую ситуацию, когда у Асели уровень 15%, а группа Нуржана и группа Асели вышли, обе веточки вышли на 12%. Тогда 15 минус 12 будет 3%, и 15 минус 12 от товарооборота Мадины будет тоже 3%. Общий доход составит 23 625 тенге, объемная скидка. И опять-таки, обратите внимание, с личного заказа она получает все 15%.
То есть помимо того, что она бонус, например, клуб получает, она еще процент получает за то, что вышла на уровень 15%. Вот смотрите, если осели на уровне 18%, Нуржан, предположим, остался также на 9%, а Мадина подросла и вышла на уровень 15%. Тогда 18 минус 12 – 6% разницы, и 18 минус 15 равно 3% разницы. Давайте рассмотрим еще вот такую ситуацию, да, предположим, у Асери 3 веточки, которые она ведет. Это 15% группа, 6% и 3% группа. Соответственно, с 15% группы, у нее 3% разницы. Смотрите, Нуржан вышел на 15%, Мадина на 12%, а Катина группа вышла на 3%. Соответственно, если осели на 18%, 18 минус 15 надо получать 3% с товарооборота Нуржана, 6% с товарооборота Мадины и все 15% получает с товарооборота группы Кати. Плюс она получает 18% со своего личного товарооборота. И давайте рассмотрим такую ситуацию, что Аселя вышла на уровень 22%, и в ее структуре есть 15%, 18% и подрос 9%. Вот красным выделены межуровневые разницы, то есть те проценты, которые она получит за то, что организовала эти команды. Вот смотрите, глубина, мы все работаем сейчас полностью над глубиной. Почему? Потому что глубина – это стабильность, это в будущем пассивный доход и это большие премии. Персональная группа, ширина, то есть это вот в первую линию, когда вы подписываете, это ваши доходы. Но опять-таки, да, среди вас в основном здесь сегодня на вебинаре присутствует как минимум 85% новичков, те, которые только начинают, те, которые только стартуют. Поэтому в любом случае любой вопрос по поводу открытия второй ветки, в будущем третьего вы уже сами будете идти. Но по поводу открытия второй ветки советуйтесь только с вашим вышестоящим спонсором. То есть если он дает добро, говорит, да, конечно, давай, будем вести 2 ветки, ты будешь вести и первую, и вторую, то тогда нужно будет приступать. Если вы еще сами не уверены, еще не научились активно рекрутировать, то ведем совместно базовую ветку, тогда вы быстрее дойдете до уровня 22%, а оттуда уже пристать легче в отрыв. И доход намного будет выше. Потому что бывали такие новички, которые только пришли и взяли там по 3, по 4 ветки, пооткрывали, и ни одну не довели до ума, ни на уровень не вышли, прям не заработали. Поэтому смотрите, вот давайте, я вам говорила про то, что в информационном листе все отражается. Это мой скрин, я его для Инстаграма готовила, поэтому не удивляйтесь вот этому смайлику, не обращайте внимания. Вот смотрите, то, что выделено красным в правом углу. Тут написана моя фамилия, Рахимова Гульнара, сотовый телефон, личный бонус балла 201 балл. Я делаю всегда 200 баллов. Личный объем продаж, то есть личный заказ составил без учета НДС 30 508 тенге. С них я получила свои 22% с этого заказа и получила скидку пример клуба. Вот смотрите, ПК составил 6777 тенге. Инфобонус составил 109 351 тенге 92 тенге. Вот этот 109 тысяч, они упали за персональную группу, то есть за ту группу, которая еще не директорская. Плюс у меня есть 2 директора, под каждым директором уже выросли директора. Директорский бонус составил 138 513 тенге. Золотой бонус составил 22 615 тенге. И еще плюс у нас у директоров есть такая программа, как автобонус. Каждый каталог мы ее получаем, если активно работаем, по 45 тысяч тенге дополнительно. Видите, да, как это будет выглядеть? Например, уровень сапфирового директора открывателя будет сапфировый бонус падать. Дважды бриллиантовый, исполнительный. Вот то, что идет в нижней графе уже, это и есть пассивный доход. Например, здесь пассивный доход у меня составил более 150 тысяч тенге за 3 недели. Если вместе пересчитывать, это почти 200 тысяч тенге. То есть, можно сказать, пенсия в ORIFLAME составила 200 тысяч тенге в месяц или пассивный доход.
Или вот представляете, какую сумму денег нужно положить на счет в банке, чтобы в виде процентов авторского гонорара получать 150-200 тысяч тенге. Это вообще огромные деньги. Да? Или, например, чтобы в Астане получать от сдачи квартиры, нужно как минимум иметь 2 однокомнатные квартиры, чтобы сдавать их в аренду и получать вот такой пассивный доход. И самое главное, не бойтесь, не бойтесь тем, что вы не разберетесь. Маркетинг-план на самом деле у нас очень легкий. Когда вы начнете получать свои первые деньги, откроете счет в банке, вы просто полюбите и влюбитесь в компанию ORIFLAME. Особенно, когда полетите на менеджерскую конференцию в Болгарию, вы вообще будете в восторге вещать о тех возможностях, которые для нас предоставляет компания. Компания вам не говорит, что вы должны сейчас все бросить и бежать и работать только у нас. Да? Мы даем кому-то дополнительную возможность заработать, а кому-то уже основную. Например, для меня ORIFLAME это не работа уже. Для меня ORIFLAME это просто часть моей жизни, мой стиль жизни. Я это все делаю на ходу, и мне это не сложно. Чего и вам советую, если то дело, которым вы занимаетесь, вы его полюбите, то вы можете сказать, что больше никогда работать не будете, потому что это будет как ваше хобби. Всем большое спасибо за то, что вы присутствовали на сегодняшнем вебинаре. Сейчас в 21:00 у нас начнется следующий вебинар. Советую его посетить. Будет вести старший золотой директор Замзагуль. Завтра в 20:00 у нас выступает первый директор. То есть каждый вебинар директора только круче и круче. И нам есть чему от них учиться. Я каждый раз заново и заново всех слушаю. И с каждого вебинара уходит с каким-то особенной мыслью, с каким-то вдохновением для того, чтобы дальше действовать и стремиться получать